Руки бы оторвать тому, кто это делал. Ваш любимый сценарий. Пришел 501 Мерседес. Замена, конечно, 30 седел. При извлечении одного декомпрессионного седла на посадке мы обнаружили задиры. Соответственно, померили посадку. Посадка, конечно, эллипсная. Где-то криво-косо забивали седло, это декомпрессионное. И при перекосе в установке оно одной стороной сажало со стенки металл и забило под себя, от чего может быть в дальнейшем прогар и прочие неприятности. Нету нормальной соосности седло-клапан, нету нормальной компрессии. Поправим посадку, эллипса не будет, сделаем кастомное седло сюда, установим, соберем. Привозите те головки, которые где-то измордовали, мы из них сделаем нормальные головки, которые будут ходить.